Все-таки что происходило? Если прояснить вот хронологию, я понимаю, это может быть не так искрометно, как кому-то хотелось бы. Нет, Это абсолютно не искрометно, да. а очень буднично. И должен сказать, что э, ощущение, что в принципе на границе все в порядке, потому что граница э, работает эффективно, без больших очередей, э, сотрудники прикордонной службы вполне... Вежливые, любезные, mm -hmm. не, ну вы не первый раз пересекаете границу, правильно? Ну, тем более вы летели из Лондона, вы не из Москвы летели, ну Сон, не, из, скажем так, из Европы. Из Европы, да. Из Европы. Была информация из Лондона, но ну, неважно. Там много всякой это... информации было противоречивой. Дело даже не в этом. Любой человек, который хоть когда-нибудь проходил границу, знает. Берут паспорт у него, смотрят что-то там в компьютере, потом Таможенник, посмотрев, что там на моей персональной страничке написано в компьютере, вдруг позвонил, очевидно, вышестоящему начальнику. Вышестоящий начальник пришел, посмотрел тоже в компьютер, сказал ему что-то такое, типа, надо разобраться. Они взяли мои документы, ушли, сказали, чтобы я следовал за ними. Я проследовал буквально 20 метров там в уголке стоят лавочки такие, а рядом с лавочками дверь, за этой дверью сидит вся дежурная смена, когда вот она не задействована между рейсами. Просидел, наверное, полчаса. Через полчаса меня пригласили туда, и сами, как мне кажется, пограничники были несколько удивлены а, тому, с чем они столкнулись. Объявили мне, что вот вы знаете, извините, вот такая вот вещь. Но ну вот имеется распоряжение некого вышестоящего, компетентного, неназванного, замечу, органа о том, что мне запрещен въезд в Украину, так что это даже не депортация, ну, а просто запрещает въезд служба безопасности, на самом деле. Ну, говорят, не что говорят, что не только служба безопасности говорят, что и министерство внутренних дел может запретить и другие правоохранительные Но органы. Не министерство иностранных дел, точно. Вы Но не Когда выясняли это? Нет, да. министерство иностранных дел точно к этому отношения иметь не может, а те или иные правоохранительные органы иметь отношения могут. Но судя по тому, что потом мне лично звонил Валентин. Наливайченко, глава Службы безопасности Украины, с извинениями и с объяснениями, что это было недоразумение. Видимо, все-таки э, соответствующее распоряжение в компьютере было от Службы безопасности Украины. А что уж там за ошибка, что уж там за недоразумение? Ошибка ли? Ну вот в чем вопрос.